Земля пішла з під ніг відомо, одеський спелеолог Владислав Масленко потрапив під у нерубайських катакомбах з відкритим переломом під землею. Він провів понад 9 годин. Врятуватися чоловіку вдалося завдяки досвіду та допомозі друзів. Детальніше про історію дивовижного порятунку Яна Туренко. Уявіть під завалами Влад Масленко пролежав 9 годин. Якби не друзі та рятувальники в Одесі міг би повторитися сценарій фільму 127 годин. Поки чекав на допомогу, влад самостійно почав відкопувати ногу з-під завалів. Це й врятувало йому життя. А потім ще 4 часа була евакуація на поверхності. Просто, якщо б нога не текла, це вже одно. А так як вона тече, а непонятно, з не понятно скакут на сіну си не тіче, я оцінюють в літрах. Вот. И просто было страшно вот из-за этого. Mm -hmm. Чисто психологически было страшно, что она течет. Вот постоянно вижу кап, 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 кап. Половина пути была достаточно простая. Широкий проход, минимум камней. Проблемнее всего были именно вот начальный этап, особенно вот тот район, где мы его нашли. Одно из самых сложных мест, оно даже попало на видео, потому что там изначально, когда мы шли туда, даже с рюкзаком пройти нельзя было. Да. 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 Взял. взял. Вообще, да, да. Немного наклона. Все, волоком, волоком а пошли. Протискивались на четвереньках, бочком, Но под чутким руководством товарища Саморукова мы все расчистили, укрепили потолок, чтобы он не падал. И получился теперь у нас хайвей имени Влада будет теперь там нормальный проход тут прям видны следы как тащили носилки волоком здесь они проходили потому что пока мне идти нельзя и нельзя перевалить ну, тут уже подоспели МЧС угу. и у нас была компания большая І постійно була ротація, постійно мінялися. Здесь вже взагалі шли без остановки достаточно швидко. Небезпека тут на кожному кроці, ось ця глиба каміння, вона ще не до кінця обвалилася і може впасти на нас будь-якої миті. Так само і Влад, він досвідчений спелеолог, що в коридором катакомб, аж поки не провалився на нижчий ярус, а зверху на нього впало півтонни каміння. Якби вдача та досвід можливо, він би й не вижив. Тобто я просто впав в яму, як ми зараз повернулися б в підвал. Этот камень, который падает, он очень непрочный, он делится на фракции. Это не монолит падает. Вот. Это ну, не промышленный камень падает. Ну, попыталась как-то сделать какую-то лестницу, какие-то камни выложить, чтобы подняться наверх. Ну, так просто вот эта стенка упала. И вот это. Слава Богу, что это самый легкий на самом деле, потому что могло быть намного все хуже. Я не понимаю, как я вылез, потому что я сначала копал под скалой. Ну, когда камень пилят, там примерно 30-40 сантиметров каменной стружки, людьми утоптанной. Но в воде она размокшая, я просто под камнем стал копать ход к ноге. Вытащил просто из-под камня, потому что я понял, камень вообще не двигался. А потом как-то, я не знаю, как это объяснить, но я вот с одной ногой, которая вот так вот, вот поднялась, просто как-то себя подтянул, просто залез ногами, и одной ногой вот этой здоровой оттолкнулся. Так у меня был такой один прыжок, и я ну, как бы допрыгнул до, ну, как бы до пола уже. Верхнего яруса, ну и попоз, ну, централки. Перелом серьезный. Кость, торчащая на улицу, нога, вращающаяся просто отдельно от всего остального тела. Я не представляю, сколько усилий, сколько боли он перетерпел, чтобы просто выползти. Ребята оказывали именно первую медицинскую помощь, там, уколы делали, останавливали кровь, перекладывали жгут. Сейчас его состояние оценивается как средней тяжести, жизни его ничего не угрожает. Вот перспектива у него длительное лечение, у него открытый перелом, это заживление раны, после заживления раны оперативное лечение и ходьба на костылях в течение 4-5 месяцев.